Оригинально ждатый, Сукол. Там в основном веселее всего отыгрывать краснолюдов, потому что они там больше всего скажут. Это да. Краснолюды, да. Краснолюдная тема. Да, как это, бухать в одиночестве все равно, что срать на людях. Ну или красный барон, и что ты, нахуй меня пошлешь, и я тебя нахуй пошлю. Вместе обнимемся и нахуй пойдем. Не, ну шикарный персонаж. Не, красный барон красава на самом деле. Не, я не говорю, вот это озвучка. Это еще из первой части, по-моему, цитата даже. В голос. Это ты из этого, из Ведьмака, что ли, взял? Да. Я до третьей части еще не досмотрел. Я только вторую начал. Я третью себе купил, но я ее уже полтора года поиграть не могу. У меня времени нет. Янка, а ты показал ему бежевую ящериц. Ящериц? Итак, народ. Вон там ящериц. Вон там ящериц. Сейчас. Сейчас. Алексей Александрович. Поэзию. Поэзию будет. Ага. Я прочитал в часы досуга 7 клевых книг про Ведьмака. Там эротичных сцен так много, не избежал я старика. Все прочитав, обратно книги в библиотеку я несу. Библиотекарша сурово очками блещет на носу. И на вопрос ее про пятна, в которых был Сапковский весь, пришлось соврать, что я на книжку случайно ляпнул майонезь. Лёха, спасибо. Не тыкать меня. Не тыкать меня. Палец в соломку, стой, что ты себе позволяешь? Мало ли где еще ты им ковыряешь. А, кошка развлекается. Главное, чтобы эта кошка сама никого не выебала. Она точно будет каджи. Она уже вон к этому замечательному человеку кадрится. Ну, там такой будет махровый каджит, мне кажется. Не надо. У него уже махровый каджит дома живет. Что? Даша обещалась ему, тут ни при чем. Самозародился, телепортировался, шагарат подкинул. Я что, знаю, человек. Он меня не подкрал. Я не предполагал. Мог бы взять. А я Я последний раз, когда рептилию трогал, меня посадили маленького питона где-то метром длиной. Мне было очень не очков, потому что я привык, что змеи это пиздец. Потому что все змеи, с которыми я в детстве складывался, это в основном, ну, гадюки, которые пойдешь по болоту. Зверик. Ты не знаешь, куда ты попал. Не, она знает, она любит. А где бивни? Давакин, нет. Два Ким, Покинатель Вагин. Да ведь? Надо вот это зататуировать. Ну, забивай, пока не стерлась. На любой, неважно. Я орал, я махал топором, я орал фусрада, нес драконом страдания и смерть. Но меня мусора притащили сюда в обезьяннике с саном сидеть. Участковый сказал, я давно не видал таких прирожденных ебланов. Чего ради разнес ты живой уголок и выебал игуану? Нет, мне главный вопрос был в этом стихе, куда можно выебать игуану? Клоаку. Вот она, бивни жопа. Вот скоро у нее начнут бивни расти, короче. Хвостяком. Жирный хвост. Я не знаю, кто там, извини. А это чтобы Давакина ебануть, когда он сзади подкрадывается. Бывает, что дракон тебе как пизданет хвостом, и у тебя сразу, тебя просто ваншотит там на левелах. Да. Подбегаешь, я тебе сейчас хвостом придаю. Все, здравствуйте. Нажимай их 9. Вот да, этот хвост, он очень такой, на самом деле, жирненький. Им даже можно затарасить. И она его не отбрасывает, да? Отбрасывает, кстати говоря. Кстати, слушай, это будет классно, кстати. Это челлендж, это челлендж. Я шурка. Блин, зараза, мужика сделал. Челлендж.
Стойте, утекай. Лёх, обрати внимание, что обрадуешь тебе что-нибудь вкусное подогнал. Ты же помнишь, что... Ты мне еще помнишь на фейс расскажешь, что... Вы за что эти заразы, говорит, люблю? А, раз такого... Вот золотых слов нет с самогоном, вот это минус. Он сегодня обещал приехать, короче, к нам. Золотые слова. Помнишь, чувак с самогоном, короче, с пятилитрушкой? Это вот он его привез, короче, этот самогон. Да. Вот он сегодня, короче, говорит, ну я заеду, типа, к вам, но у меня нет, типа, денег на билеты вообще. То есть он собирался приехать. Собрали бы всем миром. Так в том-то и дело, что я ему говорю, приехать, позвони или хоть как-то. Оля развела, как говорится, шкурный интерес. Инвестировать, чтобы его привезти, чтобы он... А в том-то и дело. Даже я бы, наверное, поучаствовал, если бы меня заранее проинформировали. Если что, вот этот самогон 5 косарей, короче, за 5 литров. Хочу вот это самое, это тоже вот при тебе сказать. В общем, морги сотворили одну гадость. Ну это самое, по поводу того, что это самое, как его. Я захотел купить билет по цене предпродажи. Ну, собственно, у меня нет денег, да, на сегодня. А там это самое, как его. Ты милей. Только через сайт. Есть магазины, там рок-бункер, есть этот самый зигзаг. Ну, вот здесь, в Москве. Но там как бы не было, что ли? Ну, там нифига не было, в общем, только через сайт. А через сайт он мою карту моментом, он не захотел ее идентифицировать. Ну и все. Это самое, я написал Марии, вот Мария Клёпа. Не, ну, надеюсь, она это пофиксит, она там. Да, она мне написала только за 800 рублей при входе. А, еще там написано было, что только 60 человек якобы. Я написал всем, я у себя на страничке написал, написал всем ломиться резко. Ну и все. Ну как бы пришлось мне... Я думал, у меня вторая карта есть именная, я на нее не стал еще перебрасывать. Думаю, все равно абонентскую плату и это самое. Я просто занял 300 рублей. Еще добавил. Да, конечно. Просто может быть этот момент. Вот тот чувак, которого знает. Понятно. Ну вот. Который, короче, я не знаю, Саблати не писал. Так вот, мне чего предложил. Встретились с Лёхой. И вот тебе твой такой дисковый проект. Короче, Я забросил, я думал, кто-нибудь протечет вообще, откуда риф исфорованный, блядь. Я не стал заморачивать, никаких рифов придумал, ну пусть будет, как бы, Вася, мешанина-то. Имперер, Слеер, Веном, Витроли, Брусамат и Полиназри, да. Шесть рифов с воронок. Ну да, да. На рекорд пошел, что называется, да. Блять, я и Слеер. А за Сесаря, да, Сесаря. А за Сесаря, которую я один вкус курил. Нет, ни у кого нет. Так что, уже закончил. Не знаю, толк. Блять, так что вот. Попробую. Ладно. Лёх, спасибо. Ну вот это самое, до хрена песен, которые ты его сегодня исполнил, я даже и не слышал. Ну видишь, да, я пользуюсь тем, что как бы без состава, то есть на ограниченном поплейлисту. Да, без состава там, а составом, когда это самое 15 февраля, там будет уже ограничено что-то, да? Ну я не знаю, сколько мы отрепетируем, короче, сколько мы. Понятно, ну да. Лёх, вот объясни человеку, откуда возникла песня «Озёрный был потряс». Да я видела эту гифку. А то она мне тут весь мозг проела. Девочка по имени Лена Казарина комментировала под этой гифкой «Озёрный болтотряс». Хорошо родилась песня. Болтотряс. Да. И вот она мне потом подарила мягкую игрушку «Пингвин с двумя бубенцами», блин. И вот ты мне скажи. Обратно, что она меня спрашивала. А, кстати, Лёх, а помнишь, я тебе как-то писал это, как его? А, у вас бы было это самое... Мама, мама, а что я буду делать? Ну да, мама, мама, как я буду жить? Да. У меня нет теплого пальтишки, у меня нет нижнего белья. Нет сестренки, сука, нет братишки. В общем, сука, нету нихуя. Это моя интерпретация была небольшая. Глубоко копнул. Глубоко копнул.
Вот, вот они, вот они. Я как тебе в личку, по-моему, это бросил. Да, надо покопаться на это. Ну да, да. Это очень есть, если еще, то. Вот можно как раз добавить. Что это ты там такое лапаешь? Это какой-то лифчик, блядь. Снимай. Я расстегну его двумя пальцами. Я угадаю эту часть тоже. Стрёхну. Нет, на самом деле, Кас тоже умеет снимать. Я двумя пальцами умею снимать, так что если что... Вот я, так хули ты пиздишь, пойди уже. Твоей женщины нет. Паспорт. Иду! Я блядь, ёбаный рот, за тобой все. Уйди. И, блядь! Да, это самое, не разливайте живительную влагу. Сейчас. Имя Сергей, фамилия Королёв. Блин. С конструктором совпадает. Она его, как ты проебал свое умение? Нет, я могу, я уже. Два пальца. Соски выкручивай, да? Так, можно выкручивать. Да, когда самое, да, так, сейчас, сейчас, сиськи! Не, блин. Бля. Маленькие соски, вообще, я ожирел. Меня это бесит. Я короче, худею. Это самое, годка шлюха. Годка? Черной помадой намажет соски. Ты пойдёт на готик Metal Fest. Место... Нормально! Да. Сиськи! По слову сиськи! Есть еще два лифчика, которые я не знаю. Точнее, один лифчик. Для чего росли? Сиськи не для него росли? Нет, не для кого из вас. Давай, иди еще. Я сосу твои сиськи. Вместо сисек черный крест! И пойдет на Готик Metal Fest! Ой. Ой, чего я вспомнил, а? Лёху стащили в интеллигентную тусу. Кстати, я её... То есть там у них сисек не бывает. Ну тогда нам такая туса не нужна. Лёх, говорят, тебя утащили в интеллигентную тусу, где нет сисек. А у нас уже деление по тусам, что ли, пошло? Да, у нас уже... Не-не-не-не-не. Что такое сегрегация, блин? Нет, нет, у нас нет сегрегации, всё нормально. Мы как бы делим всё. У нас есть сиськи в тусе. А у нас оттуда и порнуха началась. Да, нацкое. Сатуно. С вами некроблогер. Должен кот прийти, по идее. А то, а чё они там? Раздражали. Ладно, это важно. Ну, нейлон так нейлон. Нет, ну... Да не, конечно, не нейлон. Спасибо большое, Лёха. Раздражали. Ну, я вот передал тебе. Да не, я туда хотел. Красного знамени грозные маякли. Дай бухла попить. В прежние годы добыли вы славу в боях. Шли вы без страха вперед, сокрушая врага. Здесь вы остались гнить на мертвой земле. Вас обрекли на забвение в гиблом краю. Мы без возврата ушли в черную пыль.
логове смерти приняв последний свой бой. Ебутся, короче, ну, селфи в зеркало, у него маска Микки Мауса, у него мини, и они ебутся в этих масках, и подпись «Как же скучно я живу». Кстати, вот здесь то же самое можно сделать. Обои хеви-метал, а вы везде сейчас. Да-да. Ладно. Чё, Янг срубила? Как всегда. Она какая-то вообще мясо. Надо ее расшатать. Я сегодня не такой, как вчера, а вчера я был вообще. Был вообще никакой, да. Согласен. А ее сегодня вообще не было. А, если... Нет, я вчера вообще был трезвый, и сегодня как бы трезвый, и вот такой вот репортажик. Короче, вот это автопати я выкладываю отдельно от концерта. Да лучше вообще ничего не выкладывай, целее будешь. За жопу кушай. Да нет, кое-что останется, блин. Давай еще раз. Да. Кусай ее за жопу. Кусь! Может, заснять за жопу. Да не, я это не снимаю нахрен, блин. Я лег снимаю. Ну вот все, я на теперь, короче, будет. Я лег снимаю. Как Марти из Мадагаскара. Жопу покусал. На вписку ехал не зря. Официально по вписку ехал не зря. Вписку. Не, ну вписка должна быть. Вписка нормальная, а можно и в поп. Нормальные ноги слишком мало. Чувак, извини. И работа исправлять. Набились в сосиску. Не могли сказать ни мне, ни тебе. Давай устроим голое, это, барское, их место туда, голову. Я с Янкой не буду. И воняло чайку. Нахуй. Ну, можешь ли вырезать? Перегаром, потом, бертишом на скале. И еще какой-то на контроле. Я ж выучила. Снятся смедурные. Вечно снится всякая хуйня. Правда ли, у тебя маркер есть, если что? И во мрак зловещий каменного века. Да, это жизнь не писать. Была дорога сна меня. Снится, что сидим в пещере с голыми мутями. И воняет по пещере тлой. Перегаром водкой. Держи дольше. И еще какой-то наркотой. Я ж выучила этот припев. На. А потом приснилось, что в Египте древнем. Дольше держи. Там просто текает медленно. Там лежало тело фараона в саркофаге. И сокровища его земли. Фараон при жизни был лютым абрыганом, и воняло в пирамиде той. Перегаром водом, вертишом носками, и еще какой-то хуетой. А потом приснилось, что свиньи боги, и поперлись за ночь. Женщина, пойти еще, но... Вместе с Робин Гудом, я и Венгаграм, мы собрали неудобную свою рать. Чё, сиськи? И нищие кровавя. Мы ворвались в башню, и воняло шутком башни той. Перегаром, водом, вертишом на скале. И ещё какой-то хуйной. А потом мужик не собака на кости не бросается. Женщина стреляли замки и башком под унитазом ковыряли вилкой, силы все свои объединяя.
разгар работы граф откинул кони, ведь воняло из теплицы кони. Ой! Берега работа! Держишок на скале! И еще какой-то хуетой! О, да, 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 давай пробуем! Что мы, партизаны? Что это такое? Такое? Да. Налетало! Тут землянку нашу немцы окружили. С потом щемом пизды дадим. Вот она счастье. Но землянку нашу штурмовать сосали. Ведь воняло о землянке той. Перегаром, потом, вертишом на скале. И еще какой-то наркотой. Наркотой. А потом приснился гребаный фоллаут. Мир наш после ядерной войны. Лазером стреляю, крышки собираю. Рядом суетятся пацаны, опять на поселение напали, заебали. Широко раскинулась ядерная пустошь. И на пустоши воняет той. Так что дохну даже когти смерти и супер. Ну да. Перегаром, потом, вертишом на скале. И еще какой-то наркотой. Тут мой сон прервали. Давай туда обоих женщин положим, разденем все. А давай. На пороге за низ, а я за верх. А давай. Давай, убирай задачи. Давай, все. Давай, давай, у нас есть пати. Есть копати. На никто не догадался. Давай, хватайте женщину. Умерла от кони, вертиша и бота. И еще какой-то женщин. Давай, убирайтесь оттуда, там склад женщин. Нет, там голых женщин склад. Задевайтесь, вон женщину раздеваете. Налил ей немного спирту для сугреба. А потом дал пожевать на свай. А потом дал пожевать на свай. А потом дал пожевать на свай. Ну что, пытается справиться его? Кажется, отбивается. Это Канада, звук. Что? Что такое? Там с пуговицы не могут справиться. Ну давай, Ирочки. Бухло, кончится дуре. Чем нам развлекаться, подруга, не халтуря. Ну давай, организуй нам, ну да-да-да, умно, пьяный, дождь во мне. Что спасет нас от тоски в ночь, пьяный, голый баб. Давай его в угол голых пьяных баб. Только разденем. Ну разденем и отправим в угол голых пьяных баб. А я где? В углу голых пьяных баб, ты не поверишь! Я туда не надо! Ты не хочешь быть в углу голых пьяных баб? Нет! Только что песню записали прям тут! Вы стоите перед нами, да. В саду и в саду. Это хорошо, саду. Но мне это как влететь в саду? Давай, покажи мне стука, как влететь в саду. В угол пьяный голый баб. Ты не из мрамора, ты пишешь гораздо. Угол пьяный голый баб. Давай ее в угол голых пьяных баб. Она уже пьяная? Мы сожрали всю голову. На не голый ее не возьму. Надо ее все раздеть и отправить в угол голых пьяных баб. Как на мраморе сделано угол пьяный голый баб. Только не мраморе в натуре и живем угол пьяных голых баб. Да, и тоже в угол голых пьяных баб. Сейчас мы ее раздеть. Да, давай. В инстаграме. Рукоблудие. Давай, в угол голых пьяных баб. А мега баб, хэштег, инстаграм, угол пьяных голых баб. Мимо! Выбирай, Дань. Мимо! Вот закрытая вечеринка. Давай, покажи себе тебе соцсети. Это твой звездный час. Даша, help me! Короче, не жизнь ярко, не Оля! Оля, успокойся!
Ты помнишь, как родители поставили тебя? А сейчас прошиби, ты ни о чем не скорбя. Ты честь дежухи, иди в лугу пьяный голый. Слушай, это дежуха твоя, это твое. О, ну пьяный голый. О, они удалились и составили. Ну, а Даша Мосла, и они раз сосались, а мы тут как лохи, в компании остались. Не получился угол пьяных голубов. Еще надо класситься. Ну и дуры. Давай тогда Дашу туда в угол голых пьяных баб. Она сама скоро отправится. Но она должна быть пьяная и голая. Леха, это охуенно прям. Да, Лех, спасибо, блин. Да, давай. Нет, садись. Можешь его где-нибудь зафристайлить? Вообще, блин, круто. Да. Я представляю. Подними, пожалуйста, попу, я ногу заберу. Спасибо. Надо мной тишина, по подлой я дождался. Давай. Я бы мог с тобою быть, я бы мог про все забыть, я бы мог тебя любить, кря-кря-кря-кря. Свободен от судьбы, от любви, от моей судьбы, кря-кря-кря. Я свободен, за в небесах, кря. Свободен. Чистра, кря-кря-кря-кря. Кря-кря-кря-кря. Кря-кря-кря. Кря-кря-кря-кря. Кря-кря. Антихрист, знак мой цифра 6. Имя мне антихрист. Оплачьте плачьте, плачьте. Вы о душе. Кря-кря. Кря, закрой. Блин, круто. Кря, закрой. Пиздец. Беги за шаги, блин. Да, дичи! Дичи! Жалко, что я деньги себе не исполнил. Типично такое, четко пацанскую песенку. Делал в купчин на шаги, получить хотел гиги, обманули ей же ей, дали только пиздюлю. Получил зря, не зря. Получить хотел гиги. Что хуёво из тебя Питера, сразу у тебя нет песенка про осень. Лёха, мы же сурки. Подожди, да! Да. Анальная уточка. Да, анальный есть носорог. Она носорог. Я знаю, что ты уточка. Бля, это революционный гимн. Да, революционно настроенных патронов. Сижу, вместе с уточкой сижу. Завтра в школу не пойду, завтра в школу не пойду. Вместе с уткой не пойду. Бля, это охуенно, Лёха, это охуенная будет песня просто. Пиздец, блин. Кря-кря-кря-кря. Кстати, про твое радио. Жил по на севере, за пустыня, только горела жопа. В их деревьях сражениях я, только горела жопа. Но не насадок его главный был, только что пукан его вечно бомбил. Очень насмешник чужих не любил, только горела жопа. Если бою нас смехались враги, под ялом горелую жопой. Жарко всем было, зрители в дурги, рядом с горелой жопой. Поверх суждённых среди северных скал огненный шторм драка разыграл. Если с похмелья сердитым упал, дорки горелая жопа. Я раз пошутил, скажу на верлу, на верлу горелую жопой.
Рак полыхнул моей Европу, ярло горело на шопа. Долго чертог деревянный горел, прах обратилась в мужество тел. Больше никто насмехаться не смел, а я горел жопой. Сака немного и нам говорит, про ярло горел жопу. Только, видать, он был плодовит, только горелая жопа. Нынче ребята, что скоро нагорят, всем нам хороший дают обогрев. Видно, их предок проставленный был, только горелая жопа. Только горелая жопа. Бородатое чудовище, ну, смотри, что там лежит. Что там лежит? Там два сварочных источника лежат, да? Да, два сварочных источника. Там полуавтоматы обычные лежат. Во-первых, у меня есть куча знакомых сварщиков, если чё, лицов. Ну охуеть! Пылесос, я скажу! Клинит на нас герба образ святого Георгия. И как-то стыд нам при нём устраивать споры. Мы перешагаем через себя, устроим лужком пьяный кровь. И угол, все, отдай женщину. Женщина женщина под моей защитой. Я думаю, там ты помоги ко мне. Да? Как хочешь. Ее за всякие. Сейчас устроим угол пьяных, очень пьяных, очень голых пьяных. И где, где? А то вся фишка пропадет, или не будет угол пьяных. Два сварочных источника. О, дальше, дальше, дальше. Я ж тебе говорю, без ушла пьяный колы вам, так он сам профессионал. А у нас фишка будет очень непростого. Здесь своя тайная секретная фишка. Угол пьяный колы вам. Угол пьяный колы вам. Никто не будет знать, а мы увидим это. Угол пьяный колы вам. Похоже, это красный угол, на живой уголок. Там есть зверюшки разные, и это, в общем, ок. Если вот там уголок, и вот здесь угол пьяный голый глаз. Блядь, надо это сфоткать. Поставим угол, угол их, поставим их, мы в угол пьяный голый глаз. Миш! В башке рассеялась алкогольная мгла. Привык я в шахматах и в шашках всегда ходить с угла, а чё бы нет. В реальной жизни будет тоже угол пьяных голых глав. Это наш выигрышный ход. Угол пьяных голых глав. Зажигай. Поджигай, Абдулла. Мои иностранцы говорят, что у нас медвежий угол. Так давай подыграй, поддержи меня, подруга. Покажи медвежий угол, а начни угол пьяных голых баб. Ведь в камасяцкой Европе не бывает угол пьяных голых баб. Только у нас мои дедраша. Да у них угол пьяных голых музыков. Бля, это ты вот только сейчас от просто экспромт, да, Лёх? Ну да. Бля, охуенно! Так вот, вот, вот! О, Лёх, спасибо! Кто-то стоит в углу и сиськами, но только бородата лучше. Я в России посмотрю на угол пьяных голых вам. Слышь, вам песня посвящена. Вам песня посвящена. Я слышу. Про угол, что, голос, пьяный, который, да. Которому пока, правда, только Янка. Бля, да, это угол голый пьяный бабы. Угол ширится как бы, так что у нас просто бухла пока нет. Бля, надо бухла, но еще организовать нормальный угол голых пьяных баб. Это тебе, короче, мечта. Я вот наколдую, взмахну палочкой и треть, как Гарри Поттер, не дрожу. Угол пьяных голых баб. Авада кедавра, абракадавры, дунул и угол пьяных голых баб. Я дунул в угол, блять, как амаяк, агапян. Ты подыграй ко мне, давай, моя милейшая тян. Снимай штаны, пусть не будет угол пьяных голых баб. Иди в угол голых пьяных баб. Там виски нечего терять, давай самузим угол пьяных голых баб. А я не могу, то есть...
я не выбираю. Это что-то такое же бесконечное, я... как Самара Гранд. Да, как море, море. Женщина... Да это же охуенительно! Узнает, что есть... Нет, не моя. Моя бывшая женщина, которая лет 10 назад была моя бывшая женщина, звонит, узнает, что... Давай покажь свое тело. Нет ничего за шквартал, а вообще просто дабл. Я наверное, по счастью. Отбрось ты комплексы, тут все свои вообще, да, у пьяных голодова. Вообще изначально пьяных голодова. Ты купил билет, кстати? В угол пьяных голодов. Лёх, тебе он купил билет? Да, да. Всё, ништяк. Ты скажи, за сколько ты его купил? Давай только потом расчитаем. Подождите, мы... Женщина, если хочешь, я могу взять тебя под защиту своего. Я лорд здесь, между прочим. Женщина, ну знаешь, как дело? Да если что, слышишь? Не считайте меня женщиной, все. А? Не считайте меня женщиной. Короче, слышишь, существо с волосами. Из верхней части тела растущие. Короче, если что, я могу взять тебя по своей защите. Я могу. Лаванда Адам на ходу вернется, чтобы рулить страной чучмеков и макак. Снова здорово, обойтили зомбай. Адам Ивова снова здорово, самый лучший государ. Адам Ивова снова здорово, каждый россиянин рад. Адам Ивова превратит рожду в волшебный цветущий сад. А после атомной войны не будет технологий. И дядя Оля жизнь продлит, не чувствует колдовством. И голема фекального поселят его душу, чтоб не горел и не тонул большой говняный ком. Голова его снова здорова, на животок похож. Голова его снова здорова, дача уже он хорош. Между живым и головой разница невелика. Сделает он Россию счастливой на долгие века. Обе смертные, об этом не забывай. Обе смертные, самый лучший государь. Обе смертные, каждый россиянин рад. Обе смертные превратит рожду в волшебный цветущий сад. Охуеть! Лёха, спасибо, блин! Да! Лёха! Я тебе не разврат. Ты покажи, как это делается, брат. Порадуй нас. Твори разврат. С неё штаны. Ну, ёбаный карай. Сейчас ползат. Всё, допил, что ли? А ну, давай. Твори разврат. Я не карась. Она поможет, пороже, может больно настучат. Но не боись, твори разворот. Да ты не ссы, сори за мат. Он отчет как-то мало, а дело снова ты здесь, твори разворот. Что дальше? Это она будет дрыгаться. Пускай она вся извивается, как скат. Но все ж не жаль, же. Твори разворот. Нет, ты его сильно форточку не выкидывай. И на тебя, все с надеждой. Да, форточку! Женщина, если решишь его выкинуть в форточку, там окошко, надо щеколдочку сначала открыть, открыть окошко, а потом уже... Не, а потом уже выкидывать, чтобы не разбить балкон. Если повезет щеколдочке, она успеет ее. Чтобы она потом орала, оу май гад. Ты покажи, как она там все творит разворот. Пускай ребята-то поглядят, ты подращат. А может просто поглядят, твори разворот. Пускай мы пьяные, но все же не в умат. Руки, покуда слушаются, руки твои. Пока соображаешь ты. Иллюстрация. Где рот, где зад? Давай, давай. Твори разворот. Тебя осудят, только все же не посадят. И
Ведь по 17 есть уже два разворота. Манул он тебе. Да, 18 есть уже. Официально как? Пускай морал-лафаги здесь разводят смрад. А мы по-братски, мы поймем твари. Ну, смотри, получай. И на гитаре буду долго я играть. И я воодушевлю твари разворот. За музыкальной форме ты не будешь. Лёх, ебали про оргию, какой песня, придумай про оргию. Не, надо на это смотреть, тогда будет крыса прямо. Так что... Да, оргия! Ну вот сейчас тренируюсь. На кошках? Кошка вот так мяукает. Мяу! Вот я буду не хотел, я думаю, что ты тренируешься на кошках. Мяу! Творить добро не получилось. О май гад. Не можешь ты творить добро. Твори разворот. За творчество, я думаю, не осудят. Не обругает в будущем. Твори разворот. И вряд ли будешь хуже, чем маркиз де Сад. Да ты не сын. Блин, Лёша, вот как у тебя так получается? Блин, Лёх! Я это... Блин, вообще! Даша, я поражаюсь этому у тебя. Это чистый фристайл. Как у вас получается вот так вот просто вот... Даша давно не пишет. Лёх, у тебя причём экспромтом все это получается, блин. Я вообще офигел, блин. Видимо, отличается творческий человек от обычного. Творческий так пишет, это всё схода. В том-то и дело. Поэт. Это действительно поэт с большой буквы. И учитель истории, да? Господа, у вас кошка в ахуе. Она чем ахует? Когда он на подоконнике тогда же возлежал. Да все нормально, блин. Что у меня на подоконнике возлежал? Не помню. На твоем подоконнике грех не полежать. А что, там большой подоконник? Ну там большой подоконник достаточно. Кошка пришла разузнать. Кошка пришла. Блядь, скинь мне потом это видео. Добавьте Лёху в чатик. Так. Мы его добавляли в чатик, понимаешь? Скинь видео. Лови момент! Солнце мое, на тебе пепельницу, не делай. Поздно. Ниже пепельницу. Все это надо монтировать из кусков. Вот мне скинь, все я размонтирую. Охуенно просто. Мне на страницу скинь, мне. Да, тебе, так, ты как... Я все сам своими глазами видел. Своими глазами всю хуйню видел. Поддерживаю брат, твори разворот. Она твердит, что может, в общем-то, не дат. Но врет она, твори разворот. Ведь ты усат, и ты безмерно бородатый. Таким дают твори разворот. Про голых баб, про угол голых пьяных баб. Ты прав не забыл, я тебе напоминаю. Твори разворот, ты в угле пьяных баб. И тебе там, да. Мы как под колпаком, у нас здесь типа кессон. Здесь бухло и табак, здесь охуенный вписон. Но фишка ночи, безусловно, угол пьяных голых баб. Да, блюз! Совсем как красный уголок. Блюз! Угол пьяных голых баб. Они выпендривают, они ломаются, потом нажрутся, все равно все раздеваются. Воспользуйся моментом, друг пусть будет в общем уровне пьяных голых баб. Другой
катались. Еще за трубе, да. Спасибо, подрачил тебе, друзья. Да, мы уже давно. Там не было бухло. Оно уже кончилось давно. Много. Нет. Это не бухло было. Этой ночью, наверное. Это вот это. Много вписок в Москве. Есть у них бухло, есть у них пиловер, но наше ноу-хау. Я, да. А где финская? Мы здесь их ставили, сложили. Вот такой вот угол пьяных голых. По-моему, шевели их скорее. А ну-ка, ёж твою медь. А чё лежат просто так? Ты не давай им храпеть. А зря мы что ли намутили угол пьяных голых. А мы не просто так устроили на вписке угол пьяных голых. Ты воспользуйся, ты ищешь пацан, а не лапать. Что я, придется мне у тебя что ли лапать? Ой, нет, а зачем у нас тогда угол пьяных голых вар? Сиськи, письки на виду, а в пизду на угол пьяных голых вар. Ну-ка, хау, ду-ю-ду, как поется, правда, песня, покажи, давай пизду, а что ты, блин, халтуришь, тут у нас, чё, угол пьяный, голуба. А у нас тут не монастырь, у нас тут четко угол пьяный, голуба. А хау, ду-ю-ду, покажи свою пизду, прям как мраморная статуя в Липкин саду, а я тоскую по родному. Напомнит мне родную землю, это просто пьяный голый баб. Она, зараза, отказалась и сказала факов. А ты бы устроила мне, детка, тут реально Петергоф. Но только лучше без фонтана на угол пьяный голый баб. Зимой фонтаны не работают, над голые фигуры там стоят. Как угол пьяных голых баб. Вообще отлично, отлично. Мы затеяли хуйню, затеяли хуйню. Она зовется стилю, у нас сегодня стилю. Угол пьяных голых баб. А хули нам и постмодерн такой, у нас вот угол пьяных голых баб. Солдату наплевать, пустили в баню в женский день. А я вот тут устроил такой уж древний день. А в бане я не знаю, что за день. У нас тут пьяных голых баб угол, пьяных баб угол. А мы как в бане женский день устроим здесь, а угол пьяных голых баб. А ты не комплексуй, чего не видели мы там. Да покажи ты, ты не пасел в натуре мужикам. Да с ней обидит никто. А угол пьяных голых баб. Мы здесь культурные и не обидим вовсе. Угол пьяных голых баб. Народ требует. Пиздец. Не знаю, ладно. Бля, охуенно, прям по охуенно, конечно, Лёха! Лёх, блин! Выдыхай, выдыхай, голые бабы, это муза, да? Пьяные голые бабы, это твоя муза. Ну, кто на что учился, у кого какая... Пацаны, давай вставай, снимай тузы и становись быстрее в угол пьяных голых баб. Это, конечно, тема. Не знала, на что ты шла, не пошла, как ты на угол пьяных голых баб. Это море. Мяу. Пришла. Пылесос ест котов. А кошек? И кошек тоже. И кошек тоже. Точно, пылесос ест котов. Не, этот кот уже не боится. Она эту песню слышала, наверное, с рождения уже. Она уже привыкла, да? Да, давай. Она боится гитары.
Мяу. Шумилась эта песня уже как бы здесь ходила в этой комнате. Нет. Ходила еще. Ну, если они тоже классные. Я не знаю, я не пробовал. Даша, не надо. Он первый. СССР, 90-й год! Отец! Это мать! Не дурать! Культурист! Я и не тощий глист! Сын не долбоёб и не кретин! Лайкуй не! На черте кто? Играют в футбол, а им окей, но и в углу и валяют. Все блокари слушают мои хемы батари. Токио хотель. Учится ты любой, ебаный небобой. Школы позор на реке, блядь. Не поступит в институт, в армию не возьмут. Дорога смог от учителя. Учится эмобой, ебаный небобой. Ищут сиковники до вора. Его подстерегут и пиздюлей дадут. Чтоб не уделывался. Вся болела. Пердык. Переполнен город мой черно-розовой чумой. Как избавь носа от унылого а говна. Помните, блядь. Блин, Лёха, спасибо. Infernal Fuck, да. Эмма, музыка. Лёха. Кстати, вот. Это мило создание, мне весь мозг проел. Какого хуя? Блондинка Ксю исполняет какие-то там партии якобы. Да нет там никакой блондинки Ксю. Это вот это а вот что было? Я знаю. А, то есть это не блондинка Ксю была, понятно. Вот просто девчонка была просто левая сделала. Все. Лёх, это самая годка шлюха. Помнишь? Давай. Годка, блядь. Песни про его умирающие субкультуры, да? Да. Ну ладно. Нет, год и только шалюха по улице идет. Виляет сиськами и трясет. Ты извращенцы не профил, извините след. Но лучше годки шалюхи, не профила нет. Словно из морга сбежала погулять. Мертвым! Лежистая, блядь! Круто потусить, клонов или вяло на сцене заценить. Кота худосочного соблазнить, нахуй в тесном зале. Дурем пропахнут! Черной помадой закройте соски. Тихонько носите черный крест. Не пойдет на коте, готов вес. Устала от тупых мужиков. С бабой лесбиянкой сошлась в конце концов. Черный гром слетела на мягкую кровать. На ночь пригласила немного поиграть. Что-то случилось, страшная беда. Больше не раздвинет ноги никогда. Вынесены страшные смерти. Смерть и реор!
баба лесбиянка. Слушай, Грайгор! А, кстати, Hateful Blues. Блять, вывезет. Я его уже не помню. Вот и нашел тебя, чем подвесить. Hateful Blues, да. Это Дашкин. Дашкин. А где? А, Дашка, он. Душа в уху тогда. Славянские кошки пали, под дождем косоглазых тварей. Китайскую кухню из русских собак готовят теперь косоглазые. И маньяк. Шаверму сожгли. А это шаверма! Эй, как свиноферма! Плюс нашла шаурма! Шаверму сожги, тайскую кухню, перрон из пяти! Лёх, спасибо, ёлки-палки! А, кстати, а Тихвинтроль ты сегодня не играл на выступление? Сейчас попробуем. Давай. Дерех Потихвинов Холокост, что-то таскает людей под мост, что-то их там как песчинки жрет, чудо лесное, ебать его в рот. Чудятся бабки по деревням, что Гастен США прислал его к нам. Монстры сюда запусти хохлы, Бахнаде лапа вылазит из хлы. Вот я так подумал. Автотранспорта тоже пиздец, все переварит троллиная пута. Жрет грузовик, точно ебаный бургер, вместе с горючкой, вместе с грузом. Он уволок старовердный КамАЗ, прям со щепенкой сошел пидорас. А на запуску огромный Урал, прямо с горяками пидор сошрал.
Я когда вниз когда услышал, реально сука в катайку. Спокойная, успокойная рука. Отремись, кардинали, вот эта рука. Племена свиньонов, с бабами сисястыми. Дело это нежнее. Свиньона, перевыше на свинье. У меня здесь спокойная. На себе там ее не называют. Я буду кушать. Все. Мужик говорит. Да-да-да-да-да-да. Халка моя. Дрожь стала кушать. Ага. Я один остался. Ловить, да, у тебя ладно, жрите, там фишки только. Я такой. Я не сосу. Я не могу. Я не могу. Я бы другой фирм вырезал. Ой, ты меня. Я бы другой фирм вырезал. Я бы его не сегодня пьяный в дым. У меня есть здоровый медвежий хрен. Вот такой вот КВН. Успокой ты меня. Успокой ты меня. Ой, ты меня. А повстречали Локи с Тором. Обитателям могил. Локи выебали в жопу. Тор стоял и хуй дрочил. Успокой ты меня. Успокой ты меня. Пошел в поход морской, дай меня ёбнули доской. Фун ты мать твою иди. Нельзя по фьорду не пройти. Дай спокой ты меня. Нажрались браги! Успокой ты меня! Успокой ты меня! Успокой ты меня! Илью! Право насрана у пня! Успокойная я. Успокой ты меня. Успокой ты меня. Слушай, в Зайцах ты выбор дорог городок, походу. Да. Но, кстати, Лёха, в каком формате с базу будет проходить с крадедом? Я не знаю. Наверное, сыграю я, сыграет он. Все получат. Скандинавская хуйня успокоит. Кстати, да, как это будет определяться, как бы. Я не знаю, зачем они вообще придумали формат. Соревнование будет или что? Не, скородед, честно говоря, скородедова я уважаю. Да, кто кого перепьет. Скородедова я уважаю, нормально все. Я на него завтра не пойду, потому что денег нет, нихуя, блин. Тоже все голосовали, да, балдеть-то никогда не будет. Не знаю, кто там за кого будет голосовать. А правильно, голосовать нет, будем голосовать. Не дело водка. А конфедерата? Когда сражался я за генерала Ли. Ну, хватит, ты, блядь, в один комар зашли. Там кремлялась сердечка шалава и алкоголичка. Из-за нее нарвались мы на пиздюли. Сержант Макалистер первый подкатил. И он за
жопу ухватил, как крокодил. А в паре было щебром, а хрешает срочок под окромой. Светлой славой навсегда себя покрыл. Увидев вот такие галантности пример, ему последовал каждый кавалер. Хватили эту подругу, сделали мы ее вокруг. И обработали на южный наш манер. В этот гамок сошла с открова брода. У нас одни цвета происходила рода. Нам лишь она сидела человеков стол. Но на призыв тот не откликнулся никто. Отважные солдаты юга все перерезали друг друга. А те, кто выжил, стал похож на решето. Погибли все солдаты юга, во всем безумно ты подруга. Пизда французская, шинерна на мехто. Мясом кончились. Что-то концерт. Последний. Рыба это тоже мясо. Нет, рыба это рыба. Рыба. Мэйкри. Да, слушай, откуда у тебя столько икры красной дома? Ну лучше тебе. У меня женщины икряны. Где ты ее берешь? Контрабанда, бля! Так как это анекдот про Чапаева и русалку, помните же, да? Да, бля. Да, Василий Иванович тут по лесу видит русалка, значит, плещется в озере. Ну, Чапаев его хватает. Петька все же нет, такая охуенная баба там спустя 9 месяцев, значит, в роддоме вывешивают объявление, у кого кто родился там. Иванов там мальчик 3 килограмма, там 50 грамм. Петров там девочка 2,50. Чапаев ведро караси. Абсолютно дебютский анекдот из детства. Кошка рыбу учуяла. Другой вариант, сазан на полкило. Ну да, ей понюхать. Кошка рыбу. Да не про бургер. Она рыбу учуяла. Окей. Или икру. Или не учуяла, а отложила. Как крупная уже. Че, надо на пол скажет спать? Ну да. Суньте ему что-нибудь в ухо. Может, сдох? Не, я пойду подеспокою сейчас немножко. Говорю, суньте ему что-нибудь в ухо, может, сдох он там. Хуем его ухо. Постой. Ну ты ближе. О! Точно, блядь! Вот он мне сейчас надоумил насчет хуем уха. Конечно, мясорубка, ёпта. Ух, ебать. Боюсь, не сдюжись. Уж больно оно навороченное такое. Ну куда уже с пепельницей сбежало? Пепельницы все туда сбежали. Дайте пепельницы. Люди, иду, дайте пепельницы. Ну так где-нибудь оба. Можно передать хотя бы стакан. Да хоть это... что-нибудь уже насрать. Бля, туда. Пепельница, ща, вот. Я же говорю, пепельницу передайте. Хоть одну. Отныне нарекаю тебя пепельницей. Промахнусь бычком, я не виноват. Промахнусь бычком. Только не с импотенцией, только не с импотенцией. Я хуй знаю, короче. Я не курю все равно. Чернухлый буйвол живет над берегом. Он виски хлещет, как насос, воняет на штыкло. И нету дня в неделе, когда он не бухал. Под глазом у него всегда кинжал. Сидит Пикер, нет Джонса, с берданою в руках.
гоняет дядя Плова, в апреле в трусах рвет. Я не помню лишних слов, под юбкой побывал и был такой. Мяу-мяу! Оператор ёбнется. Не, оператор устойчивый. Да оператор не ёбнется, оператор вот сидит, блин. У нас второй оператор ёбнется. И еще один оператор. Причем ёбнется он на Дашу, за что будет непременно контужен. Ну да. Где Даша? Под ногами. Даша? Лёд под ногами майора. Лёд на под ногами майора. Я не ёбнусь на тебя, не волнуйся, я остаюсь. Нормально. Я хочу золотые. Но я остаюсь. Чтобы золотые слова. Да. Золотые слова. Там, где мне хочется быть. Не-не-не, это называется жопошник. Те, кто не приходит на тусовки, называются жопошники. Если человек не пришел, как бы говорит, ну вот я приду, но не пришел, он жопошник. Он пидор, он хуже. Не-не, жопошник, и он жопошник до того момента, пока следующий не придет на тусу. Ну, жопошник. Для электричества он жопошник. То есть это переходящее красное знамя такое. Ну, жопошник, это мягко. Ну, он врач. Поэтому он, наверное, я не знаю кто. А как зовут его? Лёха, да? Его зовут Лёха, золотые слова. Ну, во-во-во. Золотые слова. Ну, стало быть, золотые слова теперь у меня, блин. Ну что ж, Лёха. Чё смехуёк на смехуёк? Какой там я сердце своё оставил, можно ли личное? Давай, хорошо. Лика? Разбавим. Не вопрос. В общем, всё равно времени у нас много. Чё-то не понимаю. Наркоза много, хватит всем. Да у меня памяти хватило бы. Ты видел такое? Наркоза много, памяти мало, хорошо. Это, наверное, Сунеев пятачок. О! Вот да! Сердце свое оставил в лесу, в весеннем лесу. Людской рукой и поругано тело твое. О, младшие братья, дети лесов, когда бы хватило мне сил, я бы клетки разрушил и стены сломал, и волю всем вам подарил. Вывел вас на свет из царства боли, страха и смертной тоски.
забыл. И высокий забор, и прутья клеток крепкие. Но слабы мои лапы, и высокий забор, и прутья клеток крепкие. Но я знаю, настанет час, ваши тюрьмы сгинут навек. Примет вас край душистых полей, тенистых лесов и прозрачных рек. Люди слитых, проклятые, сгинут в руинах и ржавой пыли. Свобода вернется, когда человек скинет с лица земли. Свобода вернется, когда человек скинет с лица земли. Свобода вернется, когда человек скинет с лица земли. Ну, такие вещи тоже бывают. Лёх, спасибо, ёлки-палки, я вообще не знал даже об этом. Кстати, ты гений. Ну, что ты сказать? Ты гений, это не то слово. Автор Жо. Просто великий поэт. Все, что я могу сказать. В последнем лесу ты солнечным бликом скользишь по стволу засохшей сосны в полуденный час. Последний из мира сказок и снов, ты в играх своих всегда одинок. И нету здесь братьев твоих и сестер, они все ушли, остался лишь ты. Последний дух в последнем лесу. Последний дух в последнем лесу. Чего же ты ждешь еще на земле? Чахнет твой лес, и звери ушли, и люди вокруг сжимают кольцо. Их злые дети не верят в тебя, не знают сказок, не видят снов. И все смотрят в экран, на экране обман. Их небо они не поднимут глаза. А в мертвом небе давно нет звезд, лишь черная копоть да синий дым. И чахлое солнце в море вегрезном, как будто в лохмотьях нищий старик. Последний дух в последнем лесу, к чему дожидаться печальный финал? Покуда еще открыты врата, беги поскорее, чего же ты ждешь? Когда человека простынет и след, и вновь везде зашумят леса, и вновь везде зацветут цветы, и племя мое вернется назад, и песни наши везде зазвучат, и звери, и птицы, и шелест листвы нам вторят, как прежде, под небом живым. И я буду ждать заветной поры, я буду беречь последний свой лес. Я верю в сказки, счастливый финал. Мое одиночество не навсегда, мое одиночество не навсегда, мое одиночество не навсегда. Лёха, спасибо! Ну, есть еще вот такое вот. Рэнджо без или чего? Ну, честно, я трясся. Птицей скорбною осень над землей неслась хмурой и плясал огонь. Тихо над родной избы, крышей Иванова. Детство кончилось в тот день, когда в дом пришли враги. В сером сделав сиротой парня, парень повзрослел. Рано парень
начал мстить страшно. Шел в бою он сквозь пламя и врагов разил. В гневе и в глаза ему глянуть душегубы боялись. Горько сладкий вкус мести на войне он изведал. И шагал он на запад, мерил пыльные версты в логове врага. Сам он в горло штык вонзил, зверю он свободу нес, людям славы не искал. Громкой и замирное небо кланялись ему низко. Века стал боец совсем старым, будто бы во сне видел, канула страна в лету, и летят вожди на зиме с постаментов высоких. Ложь назначили правдой, и героев забыли, то еще живой ныне тот, кто не продал совесть и в душе хранит память, тот завидует. Мертвым ходят молодых толпы, и оскал у них волчьи, носят вражие знаки черного черней. Души вся страна другой стала, изменились в ней люди на родной земле. Нынче мы в тылу врага, будто здесь Иванова старость горше, чем его детство. Где ж ты, красное знамя, где ты, грозная слава? Махни косой, острой, я к товарищам в небо журавлем свечу белым. Май, загрузил я вас, наверное, да? Охуенно просто. Да какой загрузил, Лёха? Прям вообще супер-мега. Да это вообще, блин, я и не ожидал даже, блин. Кем загрузить? Рыжим лесом можно разгрузить. А, ну ладно, такая, да, тоже. Рыжелес. Ну что, вот ведь такая. Чернобыль опять-таки. Черный леший рыжелес, стволовской почек пение, край загадок и чудес, зона отчуждения. Черный лес, сука, рыжий лес, близ ЧС, для людей краи гиблые. Черный леший вдаль глядит, да смеется сипло, не слыхать людского шума, все мертво и тихо. Был здесь человек царем, да изведал лихо. Черный леший, рыжий лес, стволовской пучих пенье, край загадок и чудес, зона отчуждения. Там в сердце рыжих дебрей, под кривой сосной, черный леший спит в норе, видит сон цветной. Видит он, как род людской подошел к закату, города лежат в руинах, брат пошел на брата. Черный леший, рыжий лес, лузкий бучих пенье, край загадок и чудес, зона отчуждения. Ядовитый дым войны ветер унесет, стует ветром перемен человечий род. И раздвинет рыжий лес далеко границы, там, где прежде жили люди, леший воцарится. Будет обегать там зверье, запоют там птицы, там, где прежде жили вы, леший воцарится.
черный леший, рыжий лес, стволов скрипучих пение. Скоро будет вся земля зоной отчуждения. Блин, Лёх, спасибо. Ну а как еще? Спасибо. Да больше, чем спасибо, очень душевно. Очень душевно, естественно. Есть такое дело. Интересно, ни манина, ни в коем случае. Ну, старались. Вот за это, как говорится, и ценим. Пытался найти баланс. А что тебе с того, что нигде не появлялось? У меня все, вот это, оно у меня, по-моему, все. Угол пьяных бабок. Это, по-моему, все нигде не появлялось. Хорошее название для альбома будет. Кстати, да. Да уж, и картинка такая же, шишка встанет сразу. Да. Да даже хапы туры составил. Все, я лосем защищаю. Яйца Санечкова моста. Больно краток наш век, до снега глубоки, и слепые зрачки смотрят словно сквозь нас, и слыхать волчий вой вдалеке за спиной. Три десятка лет зима, три десятка лет обман, нам не выбраться живьем к первомайскому костру. И кружится воронье, все кричит над головой, нету правды за тобой, прахом стал твой прежний мир навеки. Весна, и взовьется кумач, разогнав ложь и тлен. Только я не увижу победных зарниц, и окончу свой век среди обшарпанных стен. Три десятка лет зима, три десятка лет обман, нам не выбраться живьем к первомайскому костру. И кружится воронье, все кричит над головой, нету силы за тобой, только я не поверну с дороги. Ай! Красные цветы прорастут над моей землей, разгорится алым заря. Станут люди все чище и добрее, чем сейчас. Где-то в
небе траурном, солнце ядовитое, черных дней свидетели, гости позабытые. Тлеют под землей, черною тревогою сердце мое полнится, шепоты немолчные издали доносятся. Говорят со мной мертвые бойцы. Люди позабыли свое горе, но земля все помнит через годы. Как сошлись яростно на поля кровавые, как две стаи волчьи ненависти полные. Воинство людей, как снаряды дьяволы, плоть терзали слабою, мне земля поведала, как годину страшную. Полегли на ней многие полки, что мне безумному одному лишь видится, пламя это алое, стены черной копоти, чудица разверзлась, а подо мной земля из могильной сырости, из земли и ржавчины, лица ваши мертвые. Мы сегодня снова будем вместе.
землей в ночи. В эту ночь видит кто-то дикую охоту. Знаю, знаю, скоро гибель мира. Мы покинем вековечный плен. Ну, еще такое вот есть. Спасибо. Ну, спасибо, Лёх. Тихорилась, потом обратно растихорилась. Знаешь, говоришь. Стали седыми и в бой не пойдут никогда. Здесь мы остались гнить на мертвой земле. Обречены на забвение в белом краю. Сказал концерт, у меня бесило люди с фотоаппаратами. Это анонисты какие-то, блядь. В логове смерти приняв последний свой бой. Забыто, и гордость сменилась. Вы не увидели, как закатилась звезда. Здесь все.